Батальон получил э, задачу э, 40-й, значит, перед общим штурмом э, Иловайска уже, значит, взять Иловайс в кольцо, то есть выставить опорные пункты 40-01, то есть по периметру э, с целью не дать возможности, первое, это подкрепление со стороны Харциска, чтобы не пошли подразделения э, э, противника, сепаратистов, и не дать возможность отойти, э, техники, бронетехники, личному составу э, противника из Иловайска. То есть вот такая задача была поставлена. Значит, э, произошел немножко конфликт у меня э, ну, с комбатом. Какого плана? Я говорю, Александр Владимирович, просто подразделение, которое мы готовили, а фактически готовил на полигонах вот две-две с половиной недели готовил ребят я. И я знал, кто что из себя они представляют. И нас готовили как батальон территориальной обороны, то есть это блокпосты, это организация контрольных пропускных пунктов, это, ну то есть держать, скажем так, оборону, но ни в коем случае не я не готовил ребят как штурмовиков, как штурмовое подразделение. Старался всячески, если каждый будет находиться на своих позициях, каждый будет выполнять свою работу. Мы, нас просто ну, ну, не взять. Действительно, ребята уже как бы, считали количество обстрелов, которое получала эта высота 40.03. Это было от 275 до 400 снарядов за сутки мы получали по этому опорному пункту. И вот только благодаря тому, что наши позиции были оборудованы между рельс, врылись туда в камни эти и так далее, снаряд ложится в двух-трех метрах, и ребята как бы живы. Они понимали, что нас оттуда ну просто ну не выбить. Впоследствии было и чувство страха. Вот потом уже, после боя, вот осознавание того, что, что же было, чувство страха, что пуля там попала в торец магазина, да, они, они немножко выше, или пуля прошла там, зацепила щеку, там ухо, а не на сантиметр левее. То есть, ну уже это все было как бы после боя. Ну, хочется сказать, что после очередных боев и когда кто-то говорил какую-то шутку, она воспринималась и, э, ну, э, я сейчас понимаю, что это был просто истерический смех. Но мы смеялись так, когда, ну, как бы я в жизни никогда так не смеялся, как смеялся вот э, после э, на высоте 40.03 на опорнике, когда там наш э, гламур закунов Денис там э, наш, скажем так, заводила опорного пункта. Э, э, произносил какие-то шутки. В процессе было состояние, когда уже все было все равно. Убьют, не убьют. Одно было как бы такое желание, чтобы хотя бы тело, то есть насмотрелись на действительно последствия разрывов, когда ребят, вот, извините за выражение, но собирали по частям. То есть были мысли такие в голове, чтобы только нормально, достойно похоронили это тело. Были случаи, когда тела погибших сепаратистов… Я, я понимал, я не то что уважал, да, ну это погибший человек, это погибший, независимо там сепаратист он или там россиянин и так далее, и очередной раз мы просто уже, ну как бы не стали захоранивать на местах, а вышли на Через местное население сказали, вы знаете, куда их вести. и отправили этих сепаратистов, ну погибших, скажем так, погибшего противника, отправили на опорные пункты, на блокпосты тех, кто нас пытался выбить. И я дал свой номер телефона. И спустя спустя определенное время произошел звонок оттуда. И я общался с этим представителем, который нас постоянно штурмует. И позывной Фергана. Он говорит, типа, Юра, уйди, я тебе там разрешу выйти с твоими людьми и так далее. Ну, понятно, мы уйти не могли. Я человек военный, как бы и должен выполнять приказ, на что был ответ, что первое. Фергана, зачем ты людей на убой шлешь? потому что мы сильно укрепленные и так далее, и все твои попытки будут честными и так далее. Ну, надо было поддержать, включил громкую связь, чтобы ребята все это слышали на опорнике. И я говорю, если ты такой с ярый сторонник мира, правды и так далее, так не веди хотя бы наступление со стороны села, со стороны села Зеленого, потому что там осталась часть населения, бабушки, дедушки, мирного населения. Основная часть ушла, но мирное население осталось. И вот они часто наступали со стороны села. Мы, соответственно, давали ответный огонь, вели бой, и там по-другому мы не могли. Так или иначе, мы вынуждены вести были огонь в этом направлении. Я говорю, если ты такой сторонник правды, не наступай со стороны села. С любой, с любой другой стороны, пожалуйста, мы готовы тебя встретить и так далее, чтобы сохранить, сохранить село. Ну, в общем, вот так мы с ним периодически общались. Он всячески пытался узнать, кто на этом опорнике стоит, там правый сектор и так далее. А там стояли, стояла простая наша сороковка, просто, простые наши шахтеры, хлопцы, Простые ребята, ни, ни правого сектора, ни Национальной гвардии там соответственно как бы не было. Когда мы были на 39.06, я получил приказ от полковника Макаренко, который там находился силами 18 человек, я уже не помню это число, но еще перед общим штурмом Иловайска силами 18 человек при взаимодействии, при поддержке одного танка и одной БМП штурмовать Иловайск. И я вызвал старшего, это старший лейтенант Чучук. Говорю, Юра, вот тебе 20 минут времени, общайся с людьми. Если они скажут, да, они готовы, то есть я немножко не то, что поиграл в демократию, я понимал этот приказ преступный. 18 или 19 человек идти на штурм э, укрепленного района, который залит в бетон с одним танком и с одним БМП, причем сам параллельно э, пошел узнавать техсостояние машин, э, э, танк заводится и там и у него постоянно проблемы с маслом, то есть с гидросистемой там и так далее, а БМП заводится с толкача, понимаете, там и иногда клинит пушка, well, well, ну то есть, то есть то вот это состояние этих Datcom машин. И приказ был преступным, поэтому я принял такое catcom. решение. Чучуку поставил задачу, иди общайся. Мы получили вот такой приказ на рассуждение. Вот Чучук вернулся уже через 10 минут, говорит, мне в глаза говорит, говорит, мы с ребят ведем на убой. Это сто процентов смерть. Я говорю, да, Юра, я согласен. Мне надо от вас. Я такой приказ получил. Если вы скажете, мы идем, я иду вместе с вами, возглавляем, возглавляю и штурмую Маловайск. Если вы скажете нет, ну ответственность понесу я. Я дам отказ этому полковнику Макаренко. Но ну, вот Юра тогда э, мне говорит, с ребятами пообщались, говорит, лучше в тюрьму, чем в труну. Но вы, выполнять этот преступный приказ мы не будем. Ну, соответственно, ребята есть ребятами, ответственность все взял на себя и он тогда возглавлял батальоны территориальной обороны, этот полковник Макаренко, Днепропетровской области. Я тогда категорически отказался выполнять этот приказ. Да, он меня пугал, все, полковник, идешь под трибунал и так далее. Я говорю, я готов идти. Ребята, как бы ни при чем, я говорю, отказываюсь выполнять этот приказ, и, и мы этот приказ э, не выполнили. тут я получаю команду, это уже было ближе к вечеру, то есть уже начинало смеркаться. Э -э любыми способами, любыми средствами 4003 взять. То есть это штурм в ночь, это штурм, э -э ну как бы без подготовки как таковой, с подразделениями танк дали 17-й бригады, там э, экипаж дали. То есть у меня даже, если реально связи не было с танком, чтобы, чтобы э, давать целеуказания или направление с танком с БМП, то есть вот так все было сумбурно. И вот это я говорю, давайте до утра хотя бы и так далее. Нет, я вам приказываю штурмовать. Я дал команду выйти добровольцам шаг вперед, кто... Сейчас прям идет на штурм и так далее. И вот вышло 38 человек, 38 человек вышло, и вместе с ними мы произвели этот штурм без потерь. Ворвались, ну никто просто не ожидал, что в ночь будет повторная атака. Они а на расслабоне, мы ворвались в этот в это депо, в этот на этот железнодорожный переезд резко заняли. Каждый уже знал, кто какую оборону что держит, занимает и вот трудно было отдавать, но ну, действительно, это хорошо, что э, э, сработал эффект неожиданности при нашем повторном вот этом штурме. И э, да, был бой, но незначительный. Э, мы их сразу оттеснили и закрепились. Закрепились задачи держаться там 2-3 дня, пока будет вот этот общий штурм лавайск. В конечном итоге мы там держались э, больше трех недель. Ситуация, в которой мы оказались, была как, ну, мы надежду не теряли, но оказалось безысходно, когда в полном окружении и когда понимаю, что поддержки уже ниоткуда не будет, и оставалось только, ну, как бы, э, прекрасно понимая, что рано или поздно, потому что или боеприпасы закончатся, или продовольствие там закончится, и придется принимать какие-то решения. И вот состояние безысходности, беспомощности, оно как бы в голове крутилось, но но ну, для меня самая главная задача была ну, не показывать это ребятам, потому что они, они смотрели на меня. Я прекрасно их ну, поддерживал, как мог, да, немножко даже врал. Говорят, пацаны, не переживать, к нам идет там э -э -э подкрепление, хотя я знал, что этого подкрепления не будет. К нам идет там и правый сектор помочь, к нам идет там национальная гвардия, вот сейчас должны работать там артиллерия и так далее. Я, ну, это вынужденная, вынужденная как бы... Э -э неправда, она все-таки вселяла в ребят надежду, что все будет хорошо. И вот я находился именно под мостом в окопе, пережидали очередной, ну вот очередной обстрел идет, у нас уже как бы это в порядке вещей, снаряды падают, мы знаем, да, боялись конкретно прямого попадания именно в сам окоп, но мало как бы вероятно, малая вероятность была такого попадания. И вот защищенные уверенно разговаривали, обстрел идет, мы разговаривали. И получилось так, что снаряд попадает рядом с мостом, рядом с мостом, ну буквально там в пяти метрах, мы не боялись, в окопе находимся под мостом. Осколки от этого снаряда летят под мост, под, под сам мост, и сверху, сверху от моста идет рикошетом прям, ну, прям, прям по мне. Я как раз в этом окопе сидел, как бы находился в бронежилете, и вот осколки пошли вдоль бронежилета, прям вдоль сердца, вдоль бронежилета, затылочную часть и так далее. Вот таким, ну как бы казалось бы, ну не должен я там был получить ранение, но так как бы судьба распорядилась. Это как комарик, оно укусила, ничего не чувствуешь, а потом... Когда обстрел шел, все же на своих позициях даже не, не заглядываем, то есть он, этот обстрел мог час длиться, два, полтора, там, то есть по-разному э, они ложили. И вот случайно рядом со мной был тоже окоп, э, Канды Бараман. он заглянул, ну я уже был ранен, не знаю сколько там, 10 минут и так далее, но э, осколок прям попал в легкое, там э, сложилось легкое, шло внутреннее как бы кровоизлияние, это я уже потом узнал. Но мне так хорошо было, я вот, ну как хорошо, просто я... Уже сейчас понимаю, что я терял сознание. И потом случайно Роман меня увидел, окликнули медика, обкололи, ну, в, в обезболивающее. То есть, ну, я сильно боли не чувствовал, как-то, не знаю, все происходило, боли не чувствовал. И все как дальше, все было как в тумане. Я помню, Василий Коваль со мной был, подполковник, и я его просил, там, что просил, я уже не помню. Ну, то есть я передал командование ему, то есть, чтобы дальше управлял э, опорным пунктом. И дальше все. Просто не помню. После ранения, да, меня уже как бы не допустили на... Э, сняли с должности замкомандира батальона, но допустили до выполнения обовязки. Вот там уже состоялся новое подразделение 40-й окремый мотопехотный батальон, как бы. И я ждал до конца документов по там, ранению, но тем не менее мы готовили ребят, перед Дебальцевым там, привлекали инструкторов, чтобы мы уже знали, что это такое, к чему ребятам готовится и так далее. Но непосредственно по этим событиям, по этим обвинениям, перед тем, как обвинять ребят в чем-либо, надо же сначала разобраться по тем позициям, которые держали эти ребята. То есть фронт обороны, который держал 40-й мотопехотный батальон в составе, ну вот я говорю о, о ребятах, которые на позициях было, где-то порядка 270 человек. Еще около там, 40 человек находились в штабе. То есть 11,8 километров, порядка, около 12 километров держат 270 человек. Это просто ни в какие рамки не вписывается. То есть ребята реально днем визуально могут видеть противника, то есть между опорниками где-то что-то. Ночью или во время тумана там получается между этими опорниками э, смело можно и с техникой проезжать, и не, оставаться незамеченными, и личным составом противника и так далее. То есть уже изначально нахождение такого количества людей на таком фронте обороны, это уже было преступление, понимаете? То есть все это видели, все это знали и молчали, и чего-то ждали. ждали. Ждали чего? Чтобы ребята погибли там, э, и, и потом мы говорили, да, они герои, понимаете? Поэтому там надо было принимать решение. Принимать решение, когда тот опорный пункт, который уже сдался, э, ну как бы так получилось, что у него другого выхода не было. Там командиру надо было принимать решение. Или сохранить жизни ребятам, или, э, или просто погибнуть другого выхода они там не сделали э, никаких революций И даже если бы они держались до последнего патрона там ну ничего бы они не изменили ход этих э, дебальцевских э, э, вот этих всех событий о том что практически дебальцева находится в окружении знали все знали все даже когда я вез гуманитарную помощь э, гуманитарную помощь э, в первых числах февраля где-то числа 5 февраля, я не помню, или 3 февраля. И э, дорогу из Артемовска до Дебальцева на гражданской машине. Хотя я предварительно заехал в штаб-бригады, э, штаб где мне, говорили, мне говорят, Юра, туда ехать уже нельзя. Понимаете? Я говорю: ну как нельзя, я привез гуманитарную помощь и не попаду в батальон. Ну, ну смотри, на, на свой страх и риск. И мы с гражданским человеком. Бусень Олег. Все, повезли эту гуманитарку, и мы попали под обстрел, под хороший, да, из-за того, что мы слишком быстро двигались, да, там разрывы были, понятно, что вели огонь по нам, но мы проскочили. И уже тогда надо было бить в колокола, мы проскочили под обстрел, когда ехали туда, и мы попали опять же под обстрел, когда мы выскакивали оттуда. После этого я снова заехал в сектор, в сектор отставить штаб бригады и говорю вы понимаете что дорога уже простреливается что даже если необходима будет помощь или какая-то колонна это мы проскочили на скорости там 90 100 в час что как бы по нам трудно было вести и корректировать огонь а бронетехника уже подкрепление туда уже не пройдет ее просто то есть то есть дебальцева уже тогда являлась в кольце да, не в сплошном кольце, но силами и средствами артиллерии оно уже накрывалось, то есть все, все там уже было разбито по квадратам и так далее. Но сектор э, штаб бригады, ну мы ничего сделать не можем, подкрепления никак, никакого дать не можем, вот держаться и, и все. После этого я вернулся в, в в эту же ночь в Днепропетровск в штаб оперативного командования СКИП и тогда я встретился там командующего командующий был на ви, на выезде ну встретился Заступником командовать сейчас выходной работы. И, и вот э, диалог. Я говорю, вы понимаете, что они в окружении, что надо принимать решение: или на отход, или на усиление, или на расширение э, плацдарма, чтобы э, чтоб можно было реально туда какую-то помощь, оказать и так далее. На что он мне ответил? Ну, говорит, что я могу сделать? Это все верхняя команда, у вот него так пальцем помахал, понимаете. И вот состояние мое, состояние беспомощности, что я понимаю, что, хлопцам, что хлопцы в такой ситуации, реально помощи им, как бы там они себя не воодушевляли, реально помощи ждать неоткуда. И чем это все закончится, дальше уже как каждый командир на опорнике сработает как сработает, как оценит обстановку и как примет решение. Несколько дней назад я проходил на рынке, и там продавали значки, продавали всякую, всякую, атрибутику там, такую наградную, и увидел, там лежит орден замужества. Я подошел к, этому, к этой бабушке, говорю, откуда у вас эта награда? она говорит вот принес какой-то выпивший парень или там он выпивший был или под воздействием наркотиков и так далее ну понятно я соответственно говорю я готов откупил этот орден и и начинаю сейчас пробивать где что как кому был вручался и так далее и э, вот этот вот этот сюжет вот этот эпизод э, навело меня на мысли навело на мысли то что э, то ли этот орден был где-то украден и продан там, или же этот орден сдал человек, участник АТО, который за мужество в свое время ему вручили. Вот к чему я веду эту тему? То, что ребят, ребятами после этой войны, которые прошли там контузии, количество, там миновыбуховые травмы, ну очень плохо занимается в отношении реабилитации. Ребята, которые, у которых да, действительно есть сила воли, они, они понимают, надо жить дальше, надо работать дальше, надо восстанавливаться. А есть ребята, которые вот натыкаются на стену непонимания, на стену непонимания и опускают руки, у которых, ну, как бы сдают нервы и все остальное, и они начинают употреблять спиртные напитки, наркотические средства там и так далее. Вот это, если это действительно орден сдал человек, который заслужил его, это трагедия. Это война, в которой военные, наши военные, хлопцы, которые на передке, стали заложниками этой войны. Понимаете, мы нам связали руки этими минскими договоренностями. То есть Сидеть в окопах и ждать, пока тебя накроют, что эти договоренности не соблюдаются. Не проводить никаких активных действий то есть нормально не работать разведдиверсионным группам, достойно не давать ответку это, это я считаю неправильно.